Друзья, добрый день. Меня зовут Санжар Юнусов. Я врач-терапевт высшей категории. Сегодня расскажу вам о самом частом побочном эффекте от лечения гипертонии. Это кашель. Одна из наиболее эффективных групп лекарственных препаратов для лечения гипертонической болезни – это ингибиторы АПФ. Такие препараты, как лизинаприл, энолаприл, каптоприл, периндаприл, то есть все прилы. У них очень высокая эффективность в нормализации давления. Они защищают сосуды сердца, сосуды почек, сетчатку глаз. Но есть очень часто нежелательные реакции в виде сухого кашля. Такой кашель обычно провоцируется першением или щекотанием в горле. Кашель может начаться как в начале лечения, так и через год от его начала, так как это нетипичная аллергическая реакция. Это специфический побочный эффект от накопления брадикинина. Брадикинин – это вещество, способствующее раздражению слизистой оболочки верхних дыхательных путей. Многие пациенты ходят месяцами по врачам, ищут причину кашля. Лечатся у лор-врачей, неврологов, меняют антибиотики каждую неделю. Проходят различные диагностические процедуры, в частности РКТ легких, бронхоскопию. Одного пациента даже направили к психиатру, посчитав, что кашель вызван психическим расстройством. Конечно же, все эти меры оказываются неэффективными. Когда ко мне приходит пациент с жалобами на длительный сухой кашель, первый мой вопрос – это что вы принимаете от давления? И, конечно же, все удивленно воспринимают мой интерес. Казалось бы, какая тут связь? Однако в 95% случаев удается поставить диагноз с именно этого вопроса. Кашель может возникать при лечении любым препаратом этой группы, и смена одного ингибитора на другой не даст никакого либо положительного эффекта. Сухой кашель является наиболее частым побочным эффектом, требующим полной отмены препарата и перехода на другую группу. Будьте здоровы и спасибо за доверие.